Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Харе Кришна, всем дорогие друзья, город Харьков, Украина, совместное воспевание святых имен Бога на улице. Харинама дает блаженство любому и каждому. Просто присоединяйтесь, просто воспевайте вместе с нами. Это очень легко проверить, просто подпевайте. Всем удачи, любви и счастья. Так, дорогие друзья, это уникальный метод бхакти-йоги. Бхакти – это любовь и преданность. Йога – это связь с Верховной Личностью Бога. И уникальность этого метода заключается в том, чтобы просто подпевая прямо сейчас, подпевая вместе с нами, вы сможете ощутить пробуждение души. У нас есть эта вечная любовь, ее лишь надо пробудить. Пробуждается она искренним, бескорыстным служением Богу. И этот метод воспевания на улице является уникальным методом для этой эпохи. Пожалуйста, пробуйте. Конечно, зависит от чистоты нашего сердца, насколько мы сможем ощутить эти эмоции любви и счастья. Но это доступно всем. Итак, мы всем желаем удачи, любви и счастья. Спасибо за внимание ваше. Харе Кришна. Пробуйте, дорогие друзья. Это приносит ни с чем не сравнимые эмоции. В материальном мире нет ничего похожего.
Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Спасибо, друзья, за подарки. Всем желаем любви, счастья, удачи. По сути, это смысл человеческой жизни — обрести удачу. Что такое удача? Удача — это встретить святого человека, который может вам дать знания
высшие знания о Боге. И это настоящая любовь. Когда пробуждается наша душа, и вот такая удача, такая любовь и такое счастье. Все вместе это вот настоящее счастье. Ничего в этом мире и похожего нет. Никакими удовлетворениями мы не можем получить даже подобие этого счастья, что можете получить прямо сейчас, просто подпевая, дорогие друзья. Это уникальный метод бхакти-йоги, предназначен специально в эту эпоху. Это самые древние знания, санскрит, веды. Просто подпевая, пробуждается наша вечная душа. Мы с вами вечны, никто никогда не умирает. Меняем лишь тело, соответствующее в соответствии с тем, что заслужили. Хорошо, не буду болтать много, просто подпевайте, просто смотрите. Всем любви, дорогие друзья. Мы подходим в центре нашего города. Это улица Сумская, город Харьков. Кто не знает, оперный театр. Может, кто-то скучает. Не понял. Не. А, да, похоже, да. Похоже, очень, да. Да, друзья, это Харьков, вот Хатов. Понравилось? Ну, а почитать хочешь? Если можешь, мы сами печатаем какой-то копейку. Не может. Ну, удачи. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna.
Кто-то пишет, сейчас бы с ними, а не вот это все. Дорогие друзья, поэтому мы выходим на улицу. Это очень просто. Просто подпевайте. Мы, душа наша вечная, мы все обладаем этой любовью, которую надо пробудить. Мы находимся в материальном мире. Материальный мир — это тюрьма для души. Пробуждение этой любви, позволяет нам восстановить наши личные, неповторимые, утраченные взаимоотношения с верховной личностью Бога и вернуться назад домой, в духовный мир. В этом и есть смысл человеческой жизни. Пожалуйста, пробуйте, просто подпевайте, вы все поймете. Может быть, не сразу ощутите этот экстаз, эту любовь, это счастье, но по мере того, насколько у нас чистое или грязное сердце, каждый это сможет, все равно каждый равнодушно не останется. Просто не со злобой относитесь, а просто подпевайте, вы сами все поймете, ничего доказывать никому не надо будет. Этот нектар неповторимый, в материальном мире вы такого нигде не найдете, дорогие друзья. Привет, спасибо тебе, спасибо. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna.
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Харьков, друзья, Харьков. Украина, Харьков. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Да, впереди Александр. Это наш вообще уникальный голос у него. Очень все его любят. Очень уникальный, преданный. Чистый, очень характер такой просто. Проявленные все лучшие качества человека у Александра. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama
идем сейчас в парк Шевченко, это наш центральный парк. Обычно здесь очень интересно бывает. Присоединяется очень много людей, танцуют, поют. Все испытывают блаженство буквально с первого раза. Просто стоит подпевать, дорогие друзья. Пробуйте, просто подпевайте. Вы поймете. В чем смысл песни? Прославление верховной личности Бога. Это устанавливается связь. Мы занимаемся бхакти-йогой. Бхакти — это любовь и преданность. Йога — это связь с верховной личностью Бога. По сути, смысл, высший смысл человеческой жизни заключается, чтобы восстановить наши утраченные личные, любовные взаимоотношения с верховной личностью Бога и вернуться назад, домой, в духовный мир. Материальный мир — это тюрьма для души. Мы все вечные души, меняем тело лишь в соответствии с тем, кто, так сказать, заслужили. Помните песню Высоцкого? Если туп как дерево, родишься баобабом, но если жил ты как свинья, родишься вновь свиньей. Это простыми словами талантливый человек изложил законы кармы, реинкарнации в этой песне. Вот так существует. То есть, в общем, пробуйте, подбивайте, дорогие друзья. Читайте, у нас Бхагавад-гита — это единственный трактат, где Бог напрямую разговаривает с человеком и объясняет вообще устройство всего мироздания. Очень подробно. Это веды, ведические знания, санскрит. В общем, удачи всем желаем, любви и счастья. Спасибо за ваше внимание. Rama
Я в ТикТоке прямую трансляцию включил. Можешь вот так подержать немножко туда-сюда. Чуть руку, да, чтобы можно увеличивать. А я пару минут.
Хорошо, друзья, большое вам спасибо. Телефон садится. Сейчас я скоро закончу уже трансляцию. Спасибо за ваше внимание. Всем желаем достигнуть высшего смысла человеческой жизни. А это означает восстановить, именно восстановить наши давно утраченные, личные, неповторимые, любовные взаимоотношения с Верховной Личностью Бога и вернуться назад домой в духовный мир. Спасибо большое вам за внимание. Еще пару минут, и я буду отключаться. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Пусть все будут счастливы. Ютуб и ТикТок.
Город Харьков, парк Шевченко, центр города. Дорогие друзья, итак, телефон садится. Спасибо всем большое за внимание. Желаем всем обрести божественную любовь. В этом суть, смысл человеческой жизни, дорогие друзья. Всем удачи, любви, счастья. Харе Кришна.